Я приветствую вас, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Весы на канале Таро Инспирационы. Таро-прогноз и старинный цыганский пасьянс. Что спешит в вашу жизнь? На пороге каких событий вы стоите? Что там у вас будет происходить? Со дня на день давайте узнаем. И в нашем раскладе у нас два прогноза. И первый – это старинный цыганский пасьянс. Давайте рассмотрим значение выпавших карт с позиции позитивной психологии, ну и здравого смысла тоже. Жизнь не бывает полностью предсказуема, а мы все разные. Но я надеюсь, какие-то подсказки все же вы получите, или мы с вами проведем приятное время. Карты пасьянса, никогда не знаешь, что тут совпадет, их много, они маленькие. Но я так надеюсь, что все равно покажут, не только расскажут, а буквально наглядно покажут, с какими событиями будут связаны ближайшие дни. Что же там для моих любимых дорогих весов произойдет? Как будут складываться сами по себе события для вас? Давайте узнаем. Итак, хорошее начало. Исполнение желания. Мне уже нравится. Какое-то желание, и, кстати, это ведь прообраз Меркурия, не прообраз, точнее, а, извините, это символ Меркурия, но прообраз перемен, корабль, да? И вообще прописано исполнение желания, одного желания. Тут есть еще колчан со стрелами, там желаний. Но у вас пока одно, давайте узнаем. А вот, кстати, у вас это желание может быть связано с документами, получением вашей важной бумаги или какого-то важного сообщения. Да, более того, смотрите, исполнение желаний, то есть вот это может быть как какая-то кульминация, или может быть ситуация достигает какого-то пика, и вопрос разрешается, или вы получаете вот какой-то документ, и перед вами ключ, это как открытый путь для кого-то из вас. Правда, важную бумагу либо получили, либо, может быть, это соглашение какое-то достигнуто. Потому что как открытый путь, так еще и посмотрите, лебедь. Это карта любви и искренности. Может быть, я допускаю, это у кого-то по части личной жизни. Смотрите, победа, флаг. Да у вас тут что-то хорошее намечается. Напишите, пожалуйста. Я понимаю, что хоть и знак один объединяет, а судьбы у каждого разные, но то, что будет повод для улыбок, для вдохновения, для радости – это факт. Что-то вас вдохновит, как минимум. Ну, давайте посмотрим до конца. Сейчас разложим. У вас еще ангел выпадает. Ну, тут прям высшие силы за вас. А ведь и правда. Несмотря на то, что любовь и верность – это личная жизнь, но я не исключаю, что и инстанции какие-то, или конторы, учреждения, организации, потому что это именно официальные какие-то заведения, у кого-то и учебное. Но вот не замечтаться, смотрите, как у вас двойственно. Есть и значение ангела. Это как добрый человек, единомышленник или тот, кто просто вас любит, кому вы дороги, мои дорогие, кто относится искренне. Но есть и змея. Ну вот, ну точно, не ослабишь тут внимание. Смотрите, у кого-то еще вопрос решается, который или по которому было длительное ожидание. Листва – это именно об ожидании. Может быть, какая-то затянувшаяся история, а возможно, вот этот документ. Отправляли вы куда-то запросы, и все никак ответ не приходил. Но, значит, все равно вот тут, это может быть, знаете, как вообще такой активный период у кого-то, когда вы сами ищете консультации. Ну, может быть, у кого-то юристы, у кого-то адвокаты, у кого-то, высший, разряд чиновников, когда вам нужно что-то согласовать. И сделать это максимально правильно. И с учетом закона, но и себе не навредить. Тогда вот не проболтаться. Змея – это та, которая наблюдает. Это вы сами тоже где-то можно воспринимать как совет карт о том, что, ну, не говори или не спеши говорить о себе слишком много, продумывай каждое слово. Именно наблюдательность, мои дорогие. И где-то неторопливость. Потому что змея, вот она затаилась, будем говорить. Она именно наблюдает, она именно анализирует. А потом, как бросок змеи, он молниеносен. Вот, значит, будет какой-то момент, когда вы себе скажете: «Пора». Но для этого придется
таким, знаете, быть очень сконцентрированным. Может быть, это и будет вызывать некоторое нервное напряжение, но как будто сейчас никак. Что-то очень важное может стоять у вас на кону. Здесь нельзя вот так вот расслабиться и сказать, ну вот как оно идет, так и ладно. Меня это устраивает, потому что, ну, все же это значение заставляет так немножко быть осторожней или задуматься. К примеру, если вы о чем-то договариваетесь, тогда просчитывайте наперед ваше участие, к примеру, или вашу меру ответственности в каком-то вопросе или в каком-то сюжете. Потому что, смотрите, будут и продуктивные встречи, беседы, контакты, но будут и пустые разговоры. Вот кто-то, да, змея, может пустыми разговорами вас уводить в никуда. Поэтому зерна от плевел придется отличать, разделять. Вот критическое мышление вам будет в этом помогать. Смотрю, что у нас еще совпало. Череп — это не есть что-то материальное, но по черепу это переживание. Вы можете переживать по какому-то вопросу. Тем не менее победа, потому что если мы соединим, да, вот где-то почти в одном квадрате, хотя это у кого-то могут быть переживания именно по части какого-то сообщения. Ну, или, знаете, когда вы получили сообщение, а потом не знаете, что с этим делать. Или вы окажетесь на выборе, соглашаться или нет. Принимать эту точку зрения, нужно мне вообще, в принципе, участвовать или соглашаться, или есть смысл отказаться. Вот что-то вам такое придется решать, будьте к этому готовы. Предупрежден, вооружен. Ладно, не вижу больше совпадений, пойдем с вами дальше. И давайте узнаем. Так вот интересно, а что же придет в вашу жизнь? Что это идет? События так в целом нам карты обрисовали, но поподробнее, может быть, нам раскроет колода Таро. Что придет в вашу жизнь, мои дорогие весы? Ну и, соответственно, а что же уйдет? Или вы сами, возможно, что-то будете завершать? А что будет продолжаться? Что будет дальше? Чего опасаться? За какое дело не браться? Вот давайте мы с вами узнаем. И следующая карта, последняя, заключительная. Мы зададим вопрос так. Чего вы сейчас пока не видите, а это нужно услышать? Именно прямо сейчас это нужно знать, принять во внимание, как совет карт. Что придет? Ну, приготовьтесь. Карта неожиданности. Вы можете столкнуться с людьми, которые вдруг к вам проявляют интерес. Или наоборот, не проявляют, я такого не исключаю. По этой карте проходят иногда сами по себе персоны. Мы от них этого не ожидали, как будто, да, вот какие-то резкие заявления, резкие такие повороты, ну, как пируэты, да, вот договаривались на одно, раз тебе человек все переиграл. Импульсивность, конечно, проходит по этой карте. Но вообще, в принципе, вот так вот в целом, что придет на ваш порог, карта говорит. Весы, будь готов к неожиданностям. Жезлы, дела, работа, бизнес и деньги где-то. Или откуда к вам приходят деньги. Правда, вы можете столкнуться с человеком, пятерка мечей. Пятерка — это мелкая карта, но это всегда недостаток. Вот здесь недостаток взаимопонимания. Иногда это какая-то прежняя история возвращается, когда уже вам вот по отношениям, к примеру, все понятно. Но вам начинает какой-то человек заново что-то доказывать. Держите марку. Причем вот вы великие дипломаты. Но вот эта дипломатия должна быть, даже если вас кто-то, ну, как пытается спровоцировать на словесную дуэль. Не ведитесь буквально так, потому что умение держать баланс — это ваше все. От этого буквально, может быть, и деньги будут зависеть. Или решение какого-то денежного вопроса. Но если мы сложим все 4 карты, может быть такой момент, когда захочется потратить деньги, кстати, почему нет? Может быть, и будет желание, что-нибудь такое прикупить на импульсе, рыцарь жезлов, потому что вам это предлагают, а вы раньше этого хотели. Или вам предлагают, и вы видите, что, ну, цена более чем такая интересная, заманчивая, а все равно нам говорят: держи баланс. Рядом именно денежная карта, мои дорогие. Вы можете получить деньги, но вот есть риск, как будто получил и отдал.
А что это такое? Но у кого-то все сложнее. Сумеете договориться с человеком, в гору пойдут деньги. Ну, буквально как-то так. Может быть, есть конкретное лицо, ну, как руководитель, или это ваш какой-то проект, бизнес-партнерство. Может быть, у кого-то и близкие. То есть не создавайте себе конфронтации, но и не наступайте на горло собственной песни. Лавировать явно придется. Но вот этот баланс у вас лучше всех получится держать. Поэтому, ну и вроде как овцы целы и волки останутся сыты. Да это точно, мои дорогие. Посмотрите, карта императрица. Императрица способна договориться с любым несговорчивым императором. Ну вот сложные люди будут в вашей жизни. Люди, которые живут по своей правде, может быть, да, у каждого тут свое. Или по своему какому-то предпочтению. Может быть, это вам буквально встретится тот человек, который занимает какой-то пост по разным причинам. Это тот человек, который добился чего-то сам. Или вот он даже, пусть он во власти собственных каких-то шаблонов, предубеждений. Да мы тут никого не воспитываем, потому что, ну, во-первых, мы не для этого в жизнь приходим, чтобы кого-то воспитывать. Во-вторых, никому ничего не докажете. По пятерке мечей невозможно что-то доказать. Это, знаете, может быть, если мы даже настаиваем, или пусть кто-то настаивает, это как коса на камень находит. Самое главное, посмотрите, какие бонусы можем получить. И нам объясняют, для чего нужна вот эта дипломатия или этот баланс. Тут для себя какие-то бонусы, плюсы, причем финансовые. Может быть, и по жилью. Не исключаю, императрица. Или решить вопрос, который будет связан, может быть, с вашими детьми. У кого-то это может быть вопрос даже связан с тем, что, ну, может быть, да, вот, мои дорогие девочки, как вы ждете ребенка, может быть, вопросы тут и дома, и обустройства дома, тут сразу масса разных вопросов. Ну и самой себе тоже не создать каких-то отрицательных эмоций, не закопать вглубь самое себя какую-то проблему, а потом начать додумывать. Нет, тут именно нейтрализовать так, чтобы вас это больше не мучило, чтобы было более что-то понятно, но и при этом не сделать самому или самой себе плохо, самому себе не навредить. Вот так и хочется сказать, выйти сухим из воды, когда вы можете именно столкнуться, когда непонятно почему что-то вокруг меняется. Меняется у людей, меняется в ситуации вокруг вас, в обстановке, или это идет смена обстоятельств. Так а что же там идет? Десятка кубков. Правда, с кем-то не поссорьтесь. Десятка кубков – это карта, вообще это дома, семьи. Может быть, это для кого-то из вас, ну, предупрежден, вооружен. Может быть, есть какие-то воспоминания о прежнем этапе жизни или о прежних отношениях. Тут как будто не надо пытаться в реку войти дважды. Вот смотрите, мы ведь все разные, да? Явно нам уже несколько раз сказали, ну и где-то карты пасьянса ведь тоже, что вот эта вибрация, да, вроде недоброжелатель, а рядом змея. Не попасться, может быть, на советы постороннего. Иногда бывает в нашей жизни тысячи каких-то советчиков, которые вообще не нужны, которые нас сбивают с собственных настроек. Тут я все-таки вижу, что идет. Не совершить какую-то глупость, мои дорогие. Вот правда. Не поставить под удар, как и самое себя, неважно, кто меня смотрит, так и не упустить какой-то, ну, как зарождение чего-то нового. Потому что нулевой аркан. Поэтому, может быть, с одной стороны, если вот тот период, когда могут возвращаться экс-персоны как по работе, так и по части личной жизни, или когда нас самих вот так вот раззадорит, именно сделать по-своему. Или, знаете, иногда эмоционально мы говорим, особенно когда мы долго соглашались, вот этот самый баланс держались. Почему я говорю, не надо в себе утрамбовывать, а тут именно нужно, ну, как-то дипломатично прояснить, чтобы, как может быть, закопать топор войны или какую-то проблему, которая как клубок противоречий, разобрать для себя и понимать, где, по крайней мере, в каких моментах мы будем лавировать, а каких мы точно не хотим участвовать. Это все равно больше ясности.
Но если настаивать на своем, мы как будто бы рискуем. Ну вот правда нас нашла коса на камень. И вы знаете, вы тут можете, кстати, ваше слово, оно может быть последнее. Вот смотрите, что идет. Будьте внимательны к тому, что вы говорите, на что соглашаетесь и от чего отказываетесь. Потому что может сложиться такая конфигурация, когда вы кому-то резко скажете «нет», и назад это уже потом не повернешь. То есть это будет, знаете, точное «нет». Или когда вы на что-то согласитесь, а потом даже, может быть, поймете, что вы не надо было на это соглашаться. Ну, тогда это будет как какая-то ошибка. Может быть и так. Вот этот самый баланс, правда, от начала до конца. Ладно, что же будет продолжаться, что будет дальше? Ну, на кону вообще-то праздник. Или выход из какого-то непонятного союза. Например, когда третий лишний или какая-то помеха была. Здесь вам будет помогать буквально Вселенная, судьба, карта кармы, правосудия. Когда все имеет причину и следствие. Тут и правда какая-то история, которая тянется длительное время. Она стремится разрешиться. И поэтому будьте внимательны. Тут вам могут, как высшие силы, возвращать именно историю прежнюю, которую вы сами когда-то мечтали прояснить, мои дорогие, разрешить, разобраться. Но, может быть, это было очень давно. Но вот теперь как будто создается или предпосылки создаются, или какие-то условия, когда внешние события подталкивают либо для людей, либо для вас создают какие-то обстоятельства, когда нужно договариваться на берегу или для себя что-то определять. У кого-то ситуация будет по части денег и работы, правда. Ну, вообще, я всегда по этой карте говорю, работай, у тебя все получится. Если мы даже на личную жизнь переведем, это тоже работа. Я думаю, со мной большинство согласится, те, кто люди в паре, семейные. Это правда, это работа. Это сначала так у нас бабочки в животе, романтика, и, конечно, вдохновение, любовь, чувства, все. А потом это приобретает какую-то рутину. Ну, давайте будем реалистами. Поэтому я тут, понимаете, не вижу, что вы что-то завершаете. Ну, по крайней мере, в совете. Тут если завершить, то только вот эту конфронтацию и понять, каково же мое место, да. Я не имею в виду место буквально. Имеется в виду, какая моя дальнейшая будет тактика, стратегия. Вот о чем надо определяться. Но я часто по этой карте говорю словами очень доброго и мудрого совета, сказанного мне когда-то однажды. Продолжай, или ты победишь, или у тебя не хватит терпения. Вот терпения, баланса у вас точно на что-то должно хватить. Видимо, непростая какая-то задача у вас в ближайшие дни может быть, когда выбор этот сложный. И он может даже у кого-то касаться, пусть это на уровне взаимоотношений, но одновременно и деньги участвуют. Все же денежная карта. Одна из лучших карт в колоде на деньги и именно на работу. Поэтому для кого-то из вас выбор именно работы. Может быть и так. Может быть, это стоит между дополнительным заработком, работой на самого себя. Все-таки здесь у нас карта выпадала десятка кубков. Для кого-то из вас работа была на дому, а теперь появляется возможность, может быть, работа с командировками, к примеру. Или работа, которая от вас требует перемещения, ну, может быть, и в офис, в организацию. У кого-то тут и прорыв по работе тоже могут быть. Могут быть какие-то, как и предложения, так, и вот эта путаница. Ну, наверное, день за днем, шаг за шагом. Ну, понятно, мы не ждем. Тут много карт действий, причем таких сбалансированно правильных. Но ведь в этом великое благо, потому что какой-то жизненный лабиринт у вас заканчивается в итоге. Аркан императрицы, конечно, он говорит, надейся сам на себя, но и это ведь карта всегда возможностей. Это вообще правильная организация собственной жизни. А вот куда нам не надо, давайте узнаем, чего опасаться, за какое дело не браться. Но опять же, больше денежная карта. У кого-то банально проиграется. Деньги получил и правда прикупил то, что в принципе либо не надо, либо через какой-то период времени вышло из строя, либо когда потратил, а потом вдруг на что-то понадобились деньги, а пустой карман.
Не торопимся мы тут расслабляться, мои дорогие, это факт. Посмотрите, аркан Мир. На что не соглашаться? Ну, не соглашаться, наверное, вот в ущерб себе, я уже об этом говорила. Чтобы кому-то было хорошо, а вам так себе. И тем не менее, аркан Мир выпадает. Это о чем? Победа. Очень добрые карты, мои дорогие. Ну, чего опасаться? Я тогда скажу, поскольку выпала победа. Вас может посетить, что, ну, как может быть, и действительно какое-то знание, информация, важный документ, возможность, когда вы, ну, получаете своего рода победу или своего рода решение какого-то вопроса. И, знаете, хочется где-то проблагодушествовать. И у вас вы решаете один вопрос. Вам как помогают, вот как по карме высшие силы, может быть, устраняя какие-то препятствия, которые могут, ну, даже сами по себе, либо люди, да, им это перестает быть интересным, или они меняют свое мнение, или у людей там что-то меняется, да, и в конечном итоге это вот создается какой-то узор такой судьбоносный, когда для вас это своего рода помощь. Но успокоиться в этом нельзя. Чем или о чем говорит нам карта победителя? Как только ты ослабишь хватку, все пойдет наперекосяк. Поэтому на что не соблазняться? Расслабиться. Вот как бы, да, в мир, но это еще и где-то мы благодушествуем. Думаем, ну вот оно уже вернулось все на круги своя. Сейчас потекут и деньги, сейчас и будет мир, порядок. А нам говорят: "И нет, тут тебе нужно все контролировать". Поэтому где-то вот эти новые энергии, нового баланса, давайте назовем это так, во благо самому себе. Вам придется внимательно как и удерживать, так и внимательно наблюдать, что происходит вокруг. И это касается и работы, может быть, и дома, и где-то личной жизни, не без этого. Тут все в комплексе, именно этот волшебный узор. Последняя карта. И чего вы пока не видите? А это нужно услышать. Сохраняй. А для чего? Карта жадины. Будьте жадины. Вот конкретно. Совет от карт. Мы с вами говорили. А, как? Да вы можете столкнуться, к примеру, даже с человеком. Может быть, у кого-то проиграется по магу. Это идут люди, которые рождены под управлением планеты Меркурий, близнецы или Дева. Но все же это старший аркан. Вот поэтому это ваша энергия, да. Наверное, все то, что я сложное такое говорила. И почему вот у вас какой-то судьбоносный момент аркан мага и завершает. Ведь это великий практик. Он себе вообще не собирается навредить. Речь не стоит о каких-то эмоциях. Речь о прагматике. Это не о магии ни разу, а это холодный расчет. Вот, мои дорогие, холодный расчет. И никаких эмоций. Вот эмоции явно вам мешают. Как и со знаком плюс, так и, может быть, со знаком минус, как вот пятерка мечей. И если кто-то вас на эмоции, на любые выводит, или пытается вам, ну, как, знаете, замылить глаз и усыпить вашу бдительность, внимание. Ну, значит, самому нужно себя где-то сконцентрировать. Ну, а если кто-то пытается путем через отрицательные эмоции, тут могут некоторые, ну, какие-то резкие, колкие фразы бросать, или, знаете, так это цеплять нас, пытаться, по крайней мере, эмоционально. Да фиолетово могу, что там кто думает. Он только поставил перед собой цель. И прежде чем вот он какие-то шаги до этой цели сделает, он шаг делает и как будто осматривается. Работает, не работает, откликается, не откликается. Потом следующий. И если что-то не сработало, ага, дай-ка поменяю. Ну вот у меня задача не сразу перепрыгнуть в эту цель, а постепенно ее достичь, чтобы все было ровно, по-моему. Вот вы можете и с великими такими манипуляторами тоже столкнуться, я не исключаю. Или с людьми, которые обладают большой властью, большой силой, которые понимают, зачем они это делают. Или зачем, может быть, им нужны какие-то договоренности с вами. Это то, что ведь серьезное значение. Примите это к выводу, почему и нужно себя сохранять. Для вас собственные ресурсы или
ваши таланты, мои дорогие. Перед тем, как на что-то согласиться, 250 раз нужно подумать. Потому что это всегда как, ну, какой-то эксперимент под контролем разума. И это противостояние сил ума силам природы, сложившимся обстоятельствам. Но это где-то очень аккуратные действия. Потому что мы, кстати, рискуем, мои дорогие. Знаете, когда мы долго подавляем в себе, вот это к вопросу о вашей дипломатии. Когда мы долго в себе подавляем, вот мы с чем-то не соглашаемся внутри, а внешне мы с кем-то таки согласились, то вот эта сила несогласия, она в нас накапливается, а потом словно вулкан лавой наружу может прорваться. Поэтому контролируйте себя и контролируйте все, что происходит вокруг. У вас для этого достаточно сил, но не расслабишься, это да. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые весы, а я благодарю вас за то, что вы смотрите мои видео, за то, что вы мне пишете душевные комментарии. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал, переходите на мой сайт, читайте мои публикации или подписывайтесь на мой телеграм-канал. Все ссылки я оставлю в описании под видео. А я вас люблю, и вы. Будьте счастливы, будьте любимы всегда.